Втроем. Энное. Как жаль, что ты не подружился с моей лирической героиней. Ваша взаимная нелюбовь и непонимание между вами разрушает наши отношения. Я-то ее люблю и не собираюсь расставаться с ней в ближайшем будущем. Да и она ко мне совсем неравнодушна. Пристально следит за моей жизнью, поступками, мыслями, решениями, самочувствованиями, заботится обо мне и проявляет нежность. Она играет важную роль в моей жизни с некоторых времен. Ты просто отождествил нас, превратив в одно лицо. Но я – это совсем не она, так же, как и она – совсем не я. А что, если я намеку, что нас еще очень много разных в разных мирах? Верхних и нижних, горизонтальных и вертикальных. И все мы – это я, и все эти «я» – это тоже я.